За последний месяц у нас 5 эпизодов. Убийства на дорогах. Мы провели все разыскные следственные действия. Наши сотрудники опросили более 150 человек, но, если честно, зацепок у нас никаких, товарищ полковник. Ни следов, ни улик. Преступники приезжали на транспорте, уезжали на нем же. По асфальту. А асфальт, как мы знаем… Асфальт, как известно, следов не держит. Так точно. Улики. Что говорит экспертиза? На данный момент следствие не располагает какими-либо уликами, но мы работаем над этим. В общем, на данном этапе следствием выявлены общие, схожие эпизоды во всех этих преступлениях.